Вы смотрите «Актуальное интервью», в студии Надежда Саханская. Здравствуйте. Уже совсем скоро на реках Якутии начнется паводковый период. Как идут подготовительные работы, какие населенные пункты могут находиться в опасной зоне в этом году, об этом мы поговорим с гостьей нашей студии. Зинаида Егоровна, здравствуйте. Здравствуйте. Давайте поговорим, наверное, о подготовке, потому что в планах подготовки это всегда и мероприятия по ослаблению льда. Вот на каких участках сейчас мероприятия такие проводятся? Да, у нас республика, как вы знаете, паводкоопасная, и ежегодно у нас происходят такие наводнения в населенных пунктах. В 125 населенных пунктах, в 24 муниципальных образований у нас установлены границы зон затопления. Но это не говорит, что буквально все 125 уйдут под затопление. Эти границы установлены по расчетным уровням 1% обеспеченности. Но считается, что это один раз в 100 лет. А так, в паводкоопасный период мы проводим предупредительные мероприятия. Это предупредительные мероприятия, это ослабление прочности льда на реках Алдан, Амга, Нюя, это и Токко. Это полномочия именно республиканских исполнительных органов. И на реке Лена, и на реке Колыма это федеральные органы проводят. Тоже ослабление прочности льда в виде зачернения и распиловку льда. Мы на реках Алдан, Амга, Нюя, Токко уже определили подрядные организации. Они уже приступили к работам измерения толщины льда для безопасности, расчистка от снега, и уже начинают работу. Но сейчас вот как раз погода не благоволит, идет снег, и поэтому расчистка снега, они до льда должны очистить снег, потом уже зачерняющим веществом, это песком, угольной пылью зачерняют, и это у нас схема проведения ослабления прочности льда на 33 участках затороопасных участков. Уже схема согласована с МЧС России и с Ленским бассейновым водным управлением. И согласно проекта по схеме наши подрядные организации отрабатывают. Да, в МЧС России недавно давали комментарий, что 56 участков насчитывается сейчас на реках Якутии. Вот вы говорите Алдан, Нюя. Это получается, что сначала в опасной зоне, да, в группе риска находятся населенные пункты Южной Якутии. Ну да, у нас же по погодным условиям, и как всегда получается, с юга на север же у нас продвигается, весна наступает. И поэтому, да, вот только Нюя у нас в Алюкумском районе, в Ленском районе Нюя. Дальше идем мы по Алдану, по Амге, по северу. Ну, как я уже сказала, на Лене и на Колыме уже проводится тоже попозже, допустим, на Колыме. Один из таких хрестоматийных методов защиты населенных пунктов от паводка – это была всегда отсыпка песком. Вот сейчас какие меры будут применяться? Да, зачерняющим веществом выступает песок и угольная пыль, которые наиболее хорошо поглощают солнечную радиацию, и наиболее быстро лед тогда тает в местах, вот, где идет работа по зачернению. И где там ослабляется, и там же лед раньше всего растапливается, да. И вот именно на затороопасных участках, это где вот обычно лед не сможет пройти во время вскрытия реки. Вот в этих местах мы, чтобы не было затора, и проводим эти работы. И сельхозугодья тоже попадают в группу риска? Ну, сельхозугодья, наоборот, им же, почему так у нас на пойменных участках идет разлив? Это же разливные луга, заливные луга, чтобы трава хорошо росла. В свое время некоторые наши жители были против проведения таких работ, как ослабление прочности льда. Они считали, что если заторов нету, луга не заливаются, травостоя нету, но тем не менее у нас задача защитить населенные пункты. А сенокосные угодья, им так и надо, чтобы были заливные луга, чтобы травостой был. Это почву влажной делает гораздо более. Да, чтобы трава хорошо росла. Весной обязательно увлажнение почвы должно быть. А как быть с выгулом скота?
выгул скота, но это же у нас период не такой долгий. Во время паводка, допустим, в защиту населенных пунктов, вот буквально недавно с муниципальным образованием мы провели семинары по подготовке к паводкоопасному периоду. Там уже на местах диспетчерские службы готовы, и вот ПВР все готовы, пункта временного размещения людей, там, где вот есть опасность затопления, эти работы проводятся. Отгон скота, подготовки мест ПВР и так далее. А ведь есть еще гидротехнические сооружения. Да, у нас негативное воздействие наблюдается в виде затопления населенного пункта, и есть разрушение береговых отстоев, то есть потеря территории. Если вот территория населенного пункта стоит у берега и разрушается берег, тогда мы теряем объект капитального строительства, дома, да? Поэтому у нас есть гидротехнические сооружения вот такого защитного назначения. У нас Ленск, как вы помните, да, после затопления построили, сейчас Ленск не топит, а Лёкнинск у нас тоже защитные сооружения. Это Кёль, это защитные сооружения. Кюпсы в Усьмайском улусе. Берегозащитные сооружения у нас есть в Амге, в Чемнае, Татинского улуса, Устьянске, где Устьянск, Вилюйске, Шпоры есть. Они все защищают территорию от разрушения. То есть вода, водный объект разрушается берег и теряются территории и населенные пункты. То есть основная функция гидротехнических сооружений – защита? Защита. Давайте дальше тогда. По каким населенным пунктам какие мероприятия планируется проводить, какие, может, уже проводятся? Да, превентивные мероприятия по подготовке к паводкоопасному периоду этого года мы проводим в поселке Аймиконского улуса, там берег разрушения, пользой холода наблюдается разрушение берега. Там мы уже имеем подрядную организацию, которая уже подготовительные работы сейчас проводит, и как раз вот настает период, когда они активно будут работать. Также у нас превентивные мероприятия будут проходить на строящемся гидротехническом сооружении в селе Кыи Татинского улуса. Также превентивные мероприятия будем проводить в селе Чураптя, где у нас от озера идет разрушение берега. И таких мероприятий у нас много, и у нас у подведомственных учреждений есть гидротехнические сооружения, это хвостохранилище есть, у нас защитные сооружения города Якутска есть, берегозащитные укрепления поселка Зырянка, и по этим объектам у нас уже подрядные организации определены, и они уже начали работу передпаводковые. Также по всем гидротехническим сооружениям у нас на территории республики 317 гидротехнических сооружений, из них 191 в оперативном управлении мелиорации сельского хозяйства и 5 вот у нашей дирекции и 83 у муниципальных организаций. Поэтому по всем этим гидротехническим сооружениям будут проведены рейдовые мероприятия для проверки готовности к пропуску паводкоопасного периода и весеннего половодья. Зинаида Егоровна, скажите, а вот синоптики, они же всегда прогнозируют, на сколько суток раньше нормы или позже нормы начнется вот ледоход и таяние, весь этот процесс. Насколько это существенно для республики? Да, обязательно мы вот как раз в этот период мы всегда смотрим на синоптические прогнозы, потому что мы на них ориентируемся, какая весна будет. Все зависит от погоды, какое половодье будет. Если резкое потепление будет, тогда уже обязательно затороопасные явления наблюдаются. А как в целом вы оцениваете подготовку к паводку? Ну, подготовку к паводку мы оцениваем как готовы. Республика готова. Есть такие гидротехнические сооружения в некоторых муниципальных образованиях, которые просто не оформили правоустанавливающие документы на эти гидротехнические сооружения. Из-за этого их считаем ограниченно готовыми. А так, да, готовы. Но в целом им остается только вот завершить это дело и тогда... Да, завершить и уже готовиться к пропуску половодья. Давайте вернемся еще раз к прогнозам погоды, потому что одно дело спрогнозировать все это дело на месяц, да, на квартал, а вот сейчас пошел снег почти по всей Якутии. Это тоже оттягивает сроки? Нет, мы смотрели запасы снега, которые предоставили Гидрометцентр
Якутское управление гидрометцентра. Там у нас снегозапас наиболее высокий и экстремально высокий уровень наблюдается на реке Алдан, на устье Алдана, на устье Амги и на северо-востоке севере. Высокие уровни где-то в Алекминском районе, в Ленском районе. Северо-восток у нас снегозапасы низкие, ниже нормы. А также у нас есть данные по толщине льда. В этом году тоже толщина льда ниже нормы. Так, апрель, по данным управления гидрометцентра, аналог у нас 2019 год, сказали. А точный прогноз будет уже 17 апреля. Осталось дождаться всего ничего. Но принято считать, что самый такой пик ледохода, он приходится, наверное, на май, когда начинается движение на реке Лени. Но ваша работа продолжается еще и в июне, потому что тут уже подключаются северные районы. Да. Как работаете с ними? Да, в мае, май у нас активная фаза весеннего половодья, потому что малые реки сначала скрываются. На малых реках, как Тата, Амга, у нас ранее, вскрытие бывает раньше, чем на Лени, потому что сначала притоки открываются, потом уже они привносят воду свою на матушку Лену, и объем воды увеличивается, и тогда река Лена скрывается. Поэтому в мае, да, активная фаза, в июне это уже у нас север, у нас опасные регионы, это Колыма, всегда бывает, в Среднеколымск у нас зона затопления попал. Есть защитные сооружения, кстати, гидротехническое сооружение, дамба воинская, и муниципальное образование тоже уже готовится к пропуску весеннего половодья. А добровольцы, сами жители поселка тоже ведь могут приложить руку к тому, чтобы защитить свои населенные пункты? Ну, если угрожает, да. Только в случае угрозы? Да, только в случае угрозы. А заранее предупредительные мероприятия проводятся нами, предупредительные мероприятия. Что мы проводим в предупредительном мероприятии? Это дноуглубительные работы. Мы в этом году проведем дноуглубление и расчистку речки Харбалаган, это в Горном Улусе. Также будем проводить дноуглубление и берегоукрепление в районе Ортабалаган, это Индигирка. Эти объекты у нас финансируются из федерального бюджета. Просто эти мероприятия тоже подразделяются по полномочиям. Есть мероприятия, которые финансируются из федерального бюджета в виде субвенций. Это русловые работы, ослабление прочности льда. На ослабление прочности льда в этом году предусмотрено 16 миллионов. И мы уже контракты все заключили. На русловые работы 7 миллионов рублей. И с республиканского бюджета у нас в этом году предусмотрено всего 15 миллионов. Все законтрактованы, все мероприятия. Цифры существенные. Зинаида Егоровна, благодарю вас, что пришли. И очень хочется надеяться, что паводковый период пройдет без проблем в этом году. Спасибо, мы тоже надеемся на это. Напомню, вы смотрели актуальное интервью. До встречи в эфире.